Эта история — напоминание о том, что ретро-меркурий сейчас в процессе, или как мне пришлось приготовить банановый хлеб. Кстати, очень вкусный и полезный, одобрено моим нутрициологом. Захожу я как-то в лавку, выбираю один спелый банан и два зеленых, жду заказ. И тут я получаю не 3 банана, а 3 пачки бананов. Ретро-меркурий не только про перепады настроения, но еще и про технические неполадки. И я такая, блин, что делать? Так и пришлось все покупать для кекса, даже форму. А так как я слежу за питанием, кекс у меня получился ПП. Рецепт в описании, сохраняйте. Ну, а за предупреждение о ретро-меркурии жду лайк.